Итак, всем привет, с вами Саша. Сегодня это мое первое видео на YouTube-канале. Это видео будет анбоксинг. Анбоксинг клавиатуры Deathstalker Chroma. Почему я выбрал именно Chroma? Потому что у нее красивая подсветка, которая пришлась мне по душе. Также я хотел распаковать наушники также от Razer, которые называются Dark Shark. Но я не удержался и распаковал их раньше времени. Так что сегодня мы будем распаковывать Deathstalker Chroma. И приступим. Так, поставили. Все. Вот она, клавиатура. Так, сейчас мы откроем саму упаковку. Я уже отклеил скотч, чтобы было удобнее раскрывать. И когда мы откроем вот эту коробку, мы должны будем вытащить еще одну коробку. Да. Заказывал я ее не по почте, я ее купил в местном магазине под названием Fnac. Сейчас я за границей, не у себя дома. И сейчас мы откроем эту как раз таки коробку. И, как я понимаю, в ней уже будет лежать сама клавиатура. Вот она, наша клавиатура. Лежит в какой-то упаковке. Мы ее открываем. И вот она, наша сама клавиатура. Она очень приятная на ощупь. Я не брала механическую. Я мог взять либо нее, либо вот эту клавиатуру, либо Black Widow Ultimate. Но я остановился на выборе Deathstalker. Такая вот мощная штука. Стоит около $150. Но она очень классная, она приятная на ощупь. Я не люблю механические клавиатуры, поэтому купил себе как раз таки вот такую. Так, сейчас я покажу вам, как она светится. Подсветка у нее очень красивая. Но настроить клавиатуру под такую подсветку, как я хочу, я сейчас не могу. Почему? Сейчас я не могу загрузить программу, которая отвечает за эту клавиатуру, и я просто не смогу настроить ее. Но на данный момент она светится вот так вот. Конечно, вот это все можно поменять. Можно поменять под свой вкус. Можно сделать так, чтобы когда ты нажимал и шла такая волна. Можно сделать, чтобы она просто менялся цвет хаотично. Но я, наверное, сделаю так, чтобы как раз таки цвет менялся хаотично. Либо я поставлю какой-то определенный цвет, который мне придет по душе. Я думаю, на этом видео заканчиваю, потому что мы распаковали нашу клавиатуру. Я показал вам, как она светится. Возможно, через дня 2-3 выйдет еще один ролик про то, как я с ней играю. И как раз таки про то, какую подсветку я сделаю. На этом видео подошло к концу. Я не буду просить ставить лайков. Конечно, подписаться вы можете. Но кто посмотрит это видео, надеюсь, вам оно понравилось. Всем пока.